Канон из службы Великой Пятницы Страстной Седмицы. К тебе утреннее милосердие ради себе истощившему непреложно и до страстей бесстрастно преклоншемуся Слове Божий, мир подашь мне падшему человеку любче. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, умывши ноги и предочистившися, таинство причащения божественного ныне Христе Твоего, служителя Иоциона на Елеонскую гору великую с Тобой взыдоша, поюща Тя человеку любче. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Зрите, рекал еси, друзья, не бойтеся, ныне бо приближися час, я томи быти, и убиену руками беззаконных, все же расточитеся, меня оставивши, их же соберу проповедать имя человеку любцам. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Мрак души моя, разжени святодавче Христе Боже, начало родную тьму изнав бездны, и даруй ми свет повелений Твоих слове, да утреннее славлю Тя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Украсися вечер, и уготовася Тебе Пасха, як уже рекал еси Христе, но Иуда на предание Твое поучашися, сы с Тобою вне Твоей цены, соглашашися сребролюбием. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Восстает с вечери и лентием препоясуется, по чреслам Христос волею, и преклоняет выю Петру вопиющу, никогда же мои нози умыешь и творче мой наобаче омый. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Прият хлеб в руце на предание Иуда, льстивый ученик, им же и предание содела Тебе, простираши нозе, их же сам еси омыл и лентием отерл. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Лобзанием льстивным Иуда, тогда уста распираши Тебе, ими же тело Твое слове недостойного макаше, вопия Тебе. Радуйся учителю, лобзатели, предатели, рабы льстец. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Петр, якоже зряше содеваемое тогда ужасом одержим был, рабы не обличися худым вопрошением, ибо отвержися Тебе Господа, не токмо якоже рекал еси, но и яко ведал еси вся веды. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Заушается зиждитель, и ударяется тварь поношением его, тростью биется хотя, и вышние преклоняются, оплевается судья, и основания вся земная подвизаются. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, терния венчавается Бог, землю всю украшит цветы, и раны приемлет, и терпит поношение долготерпеливно, и багряницу поругания носит, и терпит вся Бог сы, и страждет своею плотью, и ныне и присно, и во веки веков аминь, да вопиет Иоанн, сказуя учение божественным и воплощение Твое, слово плоть был из девы непреложно, и прибысть естеством Бог, яко жебе, не отступи в отеческих его недр. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, нас ради распятого приидите все воспоим, того бы видя Мария на древе и глаголоши, аще распятие терпиши, ты еси Сын и Бог мой, слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков аминь. Своего Агнца, Агнеца, зрящий к заколению влекома, последовавши Мария, простертыми волосы, сойними женами сия вопиющи, кому идешь и чадо, часо ради скорое течение совершаеши, еда другий брак, паки есть в Кане Галилейсте, и там она не чишися, да от воды им вино сотвориши, иду ли с тобою, чадо, или паче пожду тебе, дашь мне слово, слове, не молча, мимо иди, меня чисто соблюды мя, ты бы еси Сын и Бог мой. Столб злобы богопротивныя, божественней отрацы обличиша, на Христа же шатающиеся беззаконных соборище, советует тщетное, убить и получается, живот держащего дланию, его же вся тварь благословит, славящий вовеки.
Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Отвежди учеником ныне сон, рекал еси Христе, отрясите, в молитве же бдите, да не в напасть внидите, и наипаче Симоне, крепчайшему бо боли искус, разумей мя Петре, его же вся тварь благословит, славящий во веки. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Скверно слово у стен, никогда же из руку тебе, владыко, с тобой умру, яко благоразумен, а щи все отвергутся, возопи Петр, ни плоть, ни же кровь, но отец твой откры митя, его же вся тварь благословит, славящий во веки. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Глубину премудрости божественной и разума не всю испытал еси, бездну же моих судеб не постигал еси человече, Господи рече, плоть убо сыни хвалися, трижды бо отвержешися мне, его же вся тварь благословит, славящий во веки. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, отрицаешися Симоне Петре, еже сотворишь и скоро, як уже речеся, и к тебе от рукавица едино пришедший устрашит тя, Господи рече, горце прослезив, обрящеши мя, обаче милостиво, его же вся тварь благословит, славящий во веки. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, покрывай водами превыспрене своя, полагай морю предел песок и содержайся, тяпает солнце, тя славит луна, тебе приносит песни вся тварь, яко содетелю всех во веки. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, одевай облаки небо Иисусе, на престоле славы царства с нетленным Отцем. Ты прием лентий, сим припоясался еси, омыти ноги брени, весь огни сый слове, аще и воплотился еси. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, яко же вся умы возлег Иисус к своим ученикам глаголит, весте все, что сотворих ныне, образ бодах вам смирение всем, да и же хочет первый быть, да будет всех последний произволением. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, чисти оба есте, но не все вы, Христос другом возлежащим на вечере рече, едино Бог другому недоведяще рече слова, тем же поси глаголет яве имя предателя. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, яко же сия глаголя, на горе Леонсти пришед, судия всех соученики, тогда оба глаголаше, придите и пойдем отсюду, приспеба уже предатель, никто же отвержися мне, волею бо стражду. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, о лесного лобзания, радуйся учителю Христу Иуда глаголет, вкупе словом предаст на заколение, се бо даде знамение беззаконным, его же азлоб жутой есть, его же предать и вам обещахся. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, я отбыв, Боже наш, от беззаконных людей, и не пререкуя отнюдь, не вопия агнче Божий, претерпелости вся, испытайтеся и судитеся, и биен быти, связан и ведом, быти сооружие и дрекольми Каиафием. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, да распнется вопияху еврейские люди, сосвященники и книжники, Иисус Христос, о люди неверни, чтобы сотвори явивайся, воздвигнувы Лазаря от гроба, и путь сотворивы человеком на спасение. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Пилатову судище беззаконие люди и кричащего пияху, распни сего, отпусти же нам связано суща ворову убийцу, Христа же первый бив, возьми, возьми, распни со злодеи. Благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа, о несказанного истощания, о неизвагованного совета, яко огонь сый, омылися нозе, предателю спасе, омыв же не опалил еси, и подавая хлеб на вечере, и тайной службе научал еси, и ныне и присно, и во веки веков аминь. О нового слышания, Бог, Сын жены и бессемена Рождества, безмужная мать и рожденная Бог, о ужасного слышания, о зачатия страшного, о девы нетленного Рождества,
воистину почумався и выше ведения. Честнейший Херувим и славнейший без сравнения Серафим, без исцеления Богослова, росший сущую Богородицу тебя величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, пагубное соборище богомерзких, лукавнующих богоубийц сонмище, предста Христе тебе, и яко неправедника, влечаши зиждителя всех, его же величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, закона неразумеющий нечестивый, голосом пророческим поучающийся воче, яко вча влечах утя всех владыку, неправедно заклати его же величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, языком изданную жизнь, с книжники убийки, священницы придаху, уязвлени самозавистную злобою, естеством животодавца его же величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, обидоша, яко пси мнозе, и удариша царю ланиту твою за ушением, в опрушах утя, тебе же ложно свидетельствоваху, и вся претерпев всех спасу еси. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, благословен Господь Бог Израилев, воздвигнув и рог спасения нам в дому Давидове отрока своего, в них же посети нас восток с высоты, и направленный есть на путь мира. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, паки вы спите Христос учеником рече, бдите, приближится час, прочее восстанете, идем, друзи мои, все предатель ученик всю спиру имея, грядет предать имя человека убийцам. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, лобзание твое льстивное, целование горькое, кому завеши леще, глаголя бо радуйся рави, Христоское удивищаше, друже, на неже пришел еси рече, аще бо целовать и пришел еси, что предлагаеши нож медом помазанный. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Пилатову судищу неповинный судья, волею пришел еси предстать и Христе, избавите нас от долгов наших, тем же претерпел еси благи, плотью уранен быти, да все приимем освобождение. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, милосердие пучина, како предстоит огонь Пилату, сену и трости и земли сущей, его же не упали огни Божества Христос, но пожидающе терпеливно, и же естеством свободе, яко человеку любится. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, возьми, возьми, распни глаголя мого Христа, иудеев зываху Пилату иногда, все же руцы омываше, и тростием писаше на него вину, всем дарующее бессмертие. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, вопиюще беззаконие Пилату излише, возьми, возьми, распни Христа, просяху убити, яко осуждена, не сели воскреси мертвые, прокаженные очисти, кровоточиво исцели, расслабленные стягну. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, что бо зло сотвори, яко взываете вельми, возьми, возьми, распни его. Пилат иногда вопияши людям неразумным, вины не обретаю в нем, они же горького пияху, возьми, возьми, распни, спаса всех. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, о иудеи беззаконии, о неразумные люди, не помянусте ли что от чудес Христовых, множество исцелений, но и все его не разуместе ли божественные силы, як уже первые отцы ваши, ныне же и вы не разуместе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, биен бы взиждителю мой, предался иси меня ради распятися, да спасение мое посреди земли содела, высточиши мирови жизнь, и обессмертиши честною твою кровью, поклоняющиеся тебе, и ныне и присно во веки веков, аминь. Агнеца твоя, владыко, предстоящий у креста, и рыдающий тебе, Творца всяческих, зряши твое долготерпение, волею бородился иси плотью, и страсти вся в ней претерпел еси, да спасеши мир. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, разбойника благоразумного,
В едином часе раеве сподобилось и Господи, и мне древом крестным просвети и спаси мя».